Было у мельника 3 сына, и оставил он им, умирая, всего только мельницу, осла да кота. Братья наследство сами поделили. Старшему досталась мельница, среднему — осел, а младшему пришлось взять себе кота. Долго младший брат не мог утешиться, получив такую жалкую долю наследства. «Хорошо братьям, — говорил он, — заживут они вместе, будут честно на хлеб зарабатывать. А как же я? Ну, съем кота, сошью рукавицы из его шкурки, а дальше что? С голоду помирать». Кот услышал эти слова, но виду не подал, а сказал: «Хватит горевать. Дайте мне мешок, да закажите пару сапог, чтобы легче было ходить по лесам и полям. И вы увидите, что не так уж вас обидели, как вам сейчас кажется». Как только кот получил все необходимое, быстро обулся, перекинул мешок через плечо и зашагал в заповедный лес, где водилось множество кроликов. Растянувшись на траве и притворившись мертвым, он стал поджидать добычу. Долго ждать ему не пришлось. Какой-то глупый молодой кролик сразу прыгнул к нему в мешок. Кот, недолго думая, затянул мешок и отправился в королевский дворец. Когда кота ввели в королевские покои, он отвесил королю почтительный поклон и сказал: «Ваше Величество, вот кролик из лесов маркиза де Карабаса». Такое имя он выдумал для своего хозяина. Через несколько дней кот снова отправился на охоту. На этот раз он поймал 2 жирных куропаток. Король с радостью принял и этот подарок и даже приказал наградить кота. Чтобы доставить королю еще большее удовольствие, кот отправился на рыбалку. С тех пор так и повелось. Кот то и дело приносил королю то дичь, будто бы убитую на охоте его хозяином, то рыбу, будто бы пойманную в его прудах. И вот как-то раз кот узнал, что король вместе со своей дочкой, прекрасной принцессой, собирается проехаться в карете по берегу реки. Кот прибежал к хозяину и воскликнул: «Все, что от вас требуется, это пойти купаться на речку в то место, куда я вам укажу». Маркиз де Карабас послушно исполнил все, что посоветовал ему кот, хоть он вовсе и не догадывался, для чего это нужно. В то время, когда он купался, королевская карета выехала на берег реки. Кот со всех ног бросился к карете и закричал: «Сюда, скорее! Помогите! Маркиз де Карабас тонет!» Король, услышав эти крики, послал свою стражу выручать маркиза де Карабаса. А кот тем временем рассказал королю историю о том, что во время купания у его господина воры украли всю одежду. А на самом деле кот спрятал бедное платье хозяина под большим камнем. По приказу короля маркизу де Карабасу доставили один из лучших нарядов королевского гардероба. Приодевшись, он стал еще лучше и краше, и королевская дочка влюбилась в него без памяти. Королю молодой маркиз тоже пришелся по сердцу. Он был с ним ласков и пригласил сесть в карету и отправиться на прогулку. Кот, радуясь, что все идет, как он задумал, весело побежал перед каретой. По дороге кот увидел крестьян, косивших на лугу траву. «Эй, люди добрые!» — крикнул он на бегу. «Сейчас сюда приедет король, и если вы не скажете, что этот луг принадлежит маркизу де Карабасу, вас всех изрубят на мелкие кусочки!» Тут как раз подъехала королевская карета, и король спросил, кому принадлежит этот луг. «Маркизу де Карабасу!» — ответили в один голос косари, испуганные угрозами кота. Сын мельника не поверил своим ушам. Зато король остался доволен и сказал: «Дорогой маркиз, у вас замечательный лук».
Кот бежал все дальше и дальше, пока не увидел жнецов, работающих в поле. «Эй, люди добрые!» — крикнул он. «Сейчас сюда приедет король, и если вы не скажете, что это поле принадлежит маркизу де Карабасу, вас всех изрубят на мелкие кусочки». Через минуту к жнецам подъехал король и спросил, чьи поля они жнут. «Маркиза де Карабаса», — ответили жнецы. И вот, наконец, кот прибежал к воротам прекрасного замка, где жил очень богатый и страшный людоед. Тот самый, которому принадлежали все земли, по которым проехала королевская карета. Кот заранее все разузнал об этом людоеде. Его сила была в том, что он мог превращаться в различных зверей: слона, льва, мышь. Людоед принял кота со всей учтивостью, на какую был способен. «Мне говорили, — промурлыкал кот, — что вы умеете превращаться в любого зверя». «Могу. Вот сейчас обернусь львом. Смотри же». За секунду людоед превратился в страшного льва. Кот так испугался, увидев перед собой льва, что в одно мгновение взобрался по водосточной трубе на крышу. Только когда людоед вновь принял свой прежний вид, кот спустился с крыши. «А еще я слышал, — сказал кот, — что вы можете превращаться даже в самых маленьких животных, но я должен признаться, что считаю это невозможным». В то же мгновение людоед превратился в мышь. Мышка проворно побежала по полу, и тут кот кинулся на мышку, поймал ее и съел. Так и не стало страшного людоеда. Тем временем король проезжал мимо прекрасного замка и пожелал посетить его. Кот увидел королевскую карету, выбежал из замка навстречу королю и сказал: «Милости просим пожаловать в замок маркиза де Карабаса». «Неужели и этот замок тоже ваш, дорогой маркиз?» — воскликнул король. «Давайте сейчас же пойдем и осмотрим его». Король шел впереди, а маркиз подал руку прекрасной принцессе и двинулся следом. Все вместе они вошли в великолепный зал, где был приготовлен отменный ужин. Король был так очарован достоинствами маркиза де Карабаса, что предложил ему жениться на своей дочери. Маркиз обрадовался этим словам еще больше, чем неожиданному богатству. Свадьбу отпраздновали в тот же день. После этого кот в сапогах сделался очень важным господином и ловил мышей теперь только для забавы.